Дали бушующиками, судили парня молодого. Он был красивым сам собой, но в жизни сделал много злого. Он попросился говорить, да и судьи слово ему дали, и речь его была полна тоски, горя и печали. Когда мне было 10 лет, я из семьи родной сорвался. Я научился воровать и со шпаной тогда связался. Когда мне было 20 лет,